И всем здорово, ребят. С вами Ермик, и сегодня мы будем играть в метель. Я вам когда-то обещал, типа, то, что мы там, типа, пройдем, будем проходить, короче, метель. Ну и вот, это состоялось. Сегодня я вам покажу. Кстати, вот, Телеграм новости тут есть. YouTube канал. На YouTube канале можно посмотреть, как тут эти секретки проходить. И вот, даже Топси есть. Кстати, на него на телефоне не подписан. А не, подписан. Ошибочка вышла. Короче, он будет показывать, как этот скинчик получить, типа, доктора. Типа вот этот вот доктор скин. Короче, я вам покажу. Его можно на главе Юджин найти. Так что я сегодня вам покажу, как его найти. Я уже много раз проходил главу Алан. Спидранил, пробовал. О, Болторез. Вот это вещь. Черт. Он редко тут появляется, но он мне когда-то, когда пробовал спидранить, он мне 3 раза подряд попался. Нужно поскорее. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Вот он зашел. Погоди-ка. У него что, бархатные тяги? Или это кроссовки? Не так. Видимо, показалось. Это, походу, бархатные тяги с тупыми носами. Так, включаем панель управления. 2 раза специально нажимаем. И сейчас я посмотрю видео. Но для вас это будет 1 секунда. Так, короче. Ничего не было там интересного в рекламе. Просто сайт, там детская мебель, развлекательный центр Базлеон. А не, это пока при себе держим. Так, ладно, погнали себе кирочку сделаем. Ты еще где? Там будет ключ. Или отвертка. Твою же мать. Реально, твою же мать. Да блин, берись ты, наконец-то. Выключай. Панель управления и закрывай. Сначала, точнее, закрывай дверь, а потом выключай панель управления. А мне кажется, мы могли бы еще болты открутить там. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Вот именно, тебе показалось. Так. Теперь мы открываем дверь. Не знаю, что там в толчке. Но
забыл, то, что у меня ключ. Мы разбиваем... Мы разбиваем кирпичную кладку. Спидран. Лютый спидран. Вот этот дуралей пришел и оставил нам ящик. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Да все так, уходи уже. Видимо, показалось. Вот именно. Такс. Открываем дверь. А у нас отверточка тут будет. А я узнала потому что нам нужно тут открутить. Без того, чтобы открутить крышку унитаза вот эту, нам без этого не справиться. Короче, вот тут откроем. Веревку вообще скинем. И календарь с собой заберем. Нет. Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Да, в принципе, можно. Погулять пока, почитать это. Ага, сейчас. Ладно, с этим придурком лучше не играть. Календарь я с собой заберу. Прощай, идиот. Надеюсь, мы больше не увидимся. Это будет последний раз, когда мы увидимся. Пилка, у меня есть календарь, я у тебя забрал. И кирку забрал. И отмычку у тебя забрал. Ну все, вообще богатей. Это все продам. А хотя, может, мы не первый раз, может, мы не в последний раз видимся. Будь ты проклят, чел. Я еще Адель буду спасать, наверное, если я буду снимать этот ролик. А вот с Эмили, у меня, я вообще, наверное, не сниму этот ролик, потому что мне будет очень сложно. Я не знаю, я там пробовал, там полный пипец. Но Адель я спасу, ты понял меня? И мы не в последний раз видимся. Ты меня еще миллион раз убьешь на концовке этой. Да ну ее нафиг. Ладно. Просто откроем. Спидран, первая попытка. 7 минут. Выйти в главное меню. И включаем главу В связи Юджин. со сложившимися обстоятельствами И начинается спидран. Спидран, мазафака. Видели, как мы здесь спидраним? Мы уже вышли из клетки. Все будем делать по стринке. Вот, видите, там валялся костюм. Я его просто подобрал. Путь к спасению лежит в метре от будущего. Это чемодан. Ну а хотя там немножко врут, потому что в чемодане может оказаться не то, что нам надо. Да никакого черта, брат. нужно вернуться обратно в камеру. Брат, я просто спидраню. Ну давай. Делаю вид, что ничего не произошло. Ну, что ты мне сделаешь? Давай, в клетке ты меня запинаешь чуть-чуть. Блин.
Ладно, заново. Вот и наш спидран подошел к концу. Ай. Кстати, скоро буду с вами тестить новое обновление в Melon Playground. В Melon Sandbox. Поменяли назву. Melon Playground звучало круче. Какого фига ты идешь сюда? Подумаешь, там к собаке ворона подлетела, она залаяла. Ну и что тут такого? Ну иди сюда. Вот тебе, вот тебе. Вот тебе. Вот тебе. Вот тебе. Не понимаю, как ты носишь на себе вот это вот все говно? У тебя этот костюм грязный сзади. Все бархатные тяги в говне. Ты весь в говне. Не, блин. Ладно, и вот начинается моя самая любимая. Может, еще что-то летает? Нет, конечно, блин, такого не может быть. Такого никогда не было. Это вообще ничего никогда не лежит. Боже мой. Включаем свет. Так, надо запомнить, у меня спидран. Пам, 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 пам. А вот сейчас спидран может очень даже получиться. Я научился этому от Топси. Смотрите его ролики и будете такими же спидранерами, как я и он. Блин, 1% срочно телефон на заряд. Вот сейчас будет прикол. Так, погоди-ка. Ты же Что-то Юджин. здесь не так. Нет, должен сказать, ты же Юджин. Кто включил свет в Юджин. кладовой? А, блин. Не пинай. Ай, блин. Я даже не успел договорить, что ты должен был сказать. Ладно. Мама, ваш. Что тебе надо? Что такое? Найди жари яичницу свою. Так, смазка. Теперь, как Юджин, я знаю. Я знаю от Юджина, что ему предложить, когда он войдет ко мне. Смазку. Что за звук? Блин, как будто бы я средством каким-то пшикаю. Текс. Нет, не жрать колбасу. Если я жру колбасу, да буду сбегать отсюда. Готова к спидрану? Нет!
Идет, идет. Вот сейчас ты скажешь это, да? Так, я сам скажу за тебя, окей? Погоди-ка. Ты же Юджин. Спасибо за детство. И вали отсюда. Вот ты что ты должен был сказать. Ты не это должен был сказать. Ну ладно, я озвучу за тебя. Правда, я не Юджин. Но в игре Юджин. Логично, логично. Так, не дай бог ты потом вот сюда вот не зайдешь. Падла. Мы жесткие спидранеры. А ну заткнись, ты, блин. Ну давай. Ля ты крыс. Я тебя ненавижу. Погоди-ка. Что ты Я тебя ненавижу. Слышишь меня, говно? Я тебя ненавижу. Почему ты не зашел туда? О, боже мой, самый тупой маньяк в мире. Сработала сигнализация, он пошел проверять. Не пропало и ничего тут. Тупой маньяк. Ладно, маньяк на самом деле внимательный. Да, невнимательный, ведь. Зачем я включил свет? Я же сейчас выбью дверь, у меня не будет времени залутаться. Все, погнали. Не знаю, какого черта. Какого черта ты не пошел вообще туда? Хотя я тебя об этом просил. Вот я тебе должен говорить, какого черта ты не пошел туда? А? А ты че лаешь? А? Ты че лаешь? Я в клетке, че ты лаешь? А ну заткнись, поняла? Она продолжила лаять, и через 3 секунды просто легла. Ля ты крыса. Да, вроде все на пердесть. Да. Что так все по-сраному идет? Почему он не идет туда, когда его туда прошить? Так, все прекрасно видно. Дверь так хорошо освещается. Там нифига не хорошо. Освещается, блин, ура! Ура! Наконец-то, блин! Наконец-то! Стоп! Я такой тупой. Я когда, блин... Я в прошлый раз, когда еще ролик не записывал, сбегал от него. И концовку. Секретную, конечно. Ну, не прошел на секретную концовку, но взял костюм. Видите, там что-то мигает. Это рыба. Так вот, я хочу ее забрать, да. Прямо тогда, когда буду убегать. Сигнализация. Ротик. Оф. Ура. Можно спокойно париться. Дверь можно открыть. Не, ну в принципе, а что нам тарить, пока тарится? Так как мы хотим. А зачем нам отвертка, у меня вопрос? Зачем нам вообще этот генератор тут отключать для той концовки? Типа, где мы сбегаем, типа, ну, видим девушку. Мне кажется, это будет.
Вот, только записка. Ладно, впрочем, мы зачем пришли сюда? Взять такую отвертку, взять потом стульчик, аккуратно пройти тут, ну как сказать, ну аккуратно взять кассету и опять послушать Юджина. Я обожаю слушать. Это моя любимая кассета. Это моя любимая кассета теперь. Я хочу себе ее в реальной жизни. Я вот подумал, что было бы очень круто сделать семью про маньяков, которые вот такие вот, как она, стрёмные. И не обязательно, чтобы они были какими-то... Что вы видели, куда? Просто какие-то сумасшедшие психи. Во. Сюжет игры строится так, что ты играешь за кучу различных жертв. Видите, Этой прям... семьи, и через призму каждого ты узнаешь потихоньку историю этой Сейчас, да, семьи. слушаем. И вот каждый раз это вот такие вот страшные штучки, заморочки. И, допустим, вот так можно было бы сделать, что чем большему количеству людей ты помог сбежать, тем больше сюжета ты узнаешь. То есть, допустим, 7 людьми ты сдох, и ты ничего не узнал про эту семью, заново начинаешь играть. И вот у каждого человека, каждая жертва находится в какой-то новой комнате, и ты постоянно пытаешься как-то сбежать. Блин, это была бы очень крутая игра, как мне кажется. Я вдохновился прям. Вот видите, все так и сделали. Все люди заперты в разных комнатах, но в одном месте. Он не говорил про этого. Про это, то, что они заперты в одном месте, он так и сказал, типа, что было бы круто, если бы... Ну, конечно, не сделали семью. Хотя бы, может, и в Метель 2. И возьмут идею Юджина уже по полной программе. На всю катушку ее используют. Просто реально сделают, типа, про семью Метель 2. О. И, типа, и там надо будет реально вот узнавать. Уже новые люди будут, новые жертвы. Если реально возьмут эту идею Юджина. А я просто сделал так, типа, как было. Там вода, да. С виду обычная вода. Но когда мы ее выливаем, мы видим то, что она как кислота в голове Алан. Ура! Мы сделали это. Мы все ближе и ближе. Так, я планирую сейчас лучше не рисковать, ребят. Не будет никакого риска, лучше не надо, ребят. Лучше я просто разобью эту фиговую вазу и бегу обратно в клетку, взяв с собой магнит. Тогда все. Выбираем просто. Фух, прикиньте, мы поражаемся, блин, сейчас. Мы все просрали. Мы просрали. Боже мой. Как я мог забыть выключить там свет? Ладно, начинаем заново. Вроде все на месте. Так. Уходи быстрее. Ебой.
Фух, я успел. Так, вот эта скотина подошла к нам. Что-то здесь не так. Блин, вот было так хорошо. Снежочек, все капканы прям видно было. И вот вам. Прошел Новый год. Капканы стало вообще не видно. Только я их вижу как-то. Так, ладно, этот кретин ушел, и мы его будем бесить до последнего, пока он не зайдет сюда. Блин, я уже схожу с ума, боже. Вот. Наконец-то он уже зашел. Ой. А в настройках можно графику изменить? Нет. Боже, я ж туда заходил. Как я мог не запомнить то, что нельзя выключить. Ой, то, что нельзя сделать побольше. Графику лучше. У меня вопрос, ребята. Как я так проверял? Или я не проверял? Я проверял. Как я ее не заметил? Оф, начинай. Я разочарован чердаком. Там нифига не было. Ладно, иду за своей любимой кассетой. Что было бы очень круто Опять взял, маньяков, опять взял кассету и начал ее слушать. И заметил этот ключ. Какой же я слепой. Уже второй раз его не замечаю. Так, ну вот мы здесь. Блин. Стоп. Я вообще тупой. Я же уже, блин, столько прошел. 942. Ты, блин, блин, какой? 942. Открыть. Open. Фух, чуть не забыл. Уже собирался, блин, в клетку побежать. Фух. И вот он открыл дверь. Что же он сейчас скажет? Кто сожрал мою колбасу? Я не жрал колбасу. Ну вот иди нафиг отсюда. Так, вот чай нашел кладовой ключик от шкафчика. Ну, что в тебе? Сим-сима, кося. Да, понимаю никогда, когда нужно сказать заклинание. Я свет выключу, да, выключу. Всегда тут проверяйте сначала. А потом уже берите метлу и готовьтесь подметать. Блин, только не забудьте вот это. Ну, на всякий случай сделайте так.
Метлу не забудьте поставить на место. Так, вот это я еще успел, да? Да, и фух, я успел. Он прям рядом, капец как бы. А, так ты хочешь сказать, я мог даже... Он туда пошел так, как будто бы я там что-то забыл. Фух, блин. Получается, я мог там ничего не убирать. А хотя, конечно же, мне надо было убирать, потому что я бы не убрал. И специально он бы пошел туда, а не сюда. Логика. Что у нас в чемодане? Магнит, я так и знал. А теперь... Рубаем, берем и уходим нафиг. Не, ну все, вроде ничего не забыл. Будем в сене сидеть. Мое любимое место. Я сижу не в сене, я сижу возле стены. Водичка, водичка, умалечка, чтобы глазки блестели, чтобы щечки горели, чтобы кусался роток, чтобы кусался зубок. Чтобы улыбался роток, чтобы кусался. Так, так, короче, идем в колодец. Смазка. Так, вот тут мы сейчас вытащим кое-что. Магнита мы вытащим, этот ключ тут надо. Решетка перевинчена болтами. Сейчас мы вытащим кое-что. Опа, я сказал, мы это и я знаю, где веревка. Наверное. Да блин, возьми ты. Можно, наконец. Что ты наделала? Ох уж эти сестры. Что? Вот веревка, ебой я. Все, финал. Боже мой. Ух, не вступил. Жрем колбасу. Успокоишься. София, перестань. Капкан. Иди сюда быстро. Давай. Да тихо ты. София, не мешай. Сейчас заруини все благодаря своей сестре. А могли бы тут попасться в капкан. Ладно. Поднимется на чердак. Решил поиграть в прятки. Ну, типа того. Давай. Ха-ха-ха, лох. Есть рыбку собрал. Собачка, отпусти меня. Отпусти. Оно есть, наконец. Подвох. Так тебе бы тоже было хорошо помочь. Нет, это не Адель. Ну и короче, там вот тут вот лежал такой костюмчик, типа доктора. А если мы зажгем?
Давай быстрее, лифт. Я лифт не включил. Ладно, короче, ребят. Надеюсь, вы поняли. Короче, вы вызываете лифт. А, короче, я заново буду проходить. Идите. Так. Все, он прошел. А ну заткнись! Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Да. Решил поиграть в прятки! Давай. Всё, иди нафиг. Иди нафиг, собачка. Он меня через крест. Так, сразу же берем отмычку, мы освободим эту. Закрыть дверь на засов, пока он не пришел. Сразу вызывай лифт. Дверь на засов. Лифт включен. Давай, я тебе... Нет, давай. Бежим скорее! Забегай. А тут можно залутать? Да, если лифт едет. Смотреть не делится. Да, очень. Он даже моложе, чем Аду. Ну что, лифчик есть? Давай. Ура! Она выше меня. Кофига. Я в ней застрял. А ну стоять! Иди нафиг. Понял? Черт. Что нам дадут, интересно, за секретную концовку? Боже мой, что у нее с ногами, как она? Это у нее сделано так много. Пальцы у нее квадратные такие. Вот это нормально. Давай. Она просто быстрее меня. Все, погнали. Ура! Его. Так, ну ладно. Костюмы классные, конечно, в игре. Очень крутые костюмы. Блин, я только что чуть не подумал, то, что я запись отключил. Фух, хорошо то, что она работает. А то я такой думаю, неужели отключена? Что, все сначала? Ладно. Я беру свои слова обратно. Я так просто пошутил, то, что он там ходит в каком-то говне. Костюмы нормальные. И но вдруг разрабы это видео посмотрят. Или кто-то там посмотрит из каких-то челиков. Просто такие напишут разрабам. Они мой канал прочекают, видео про метель. И просто такие... Ну, чел, мы старались, игру делали, а ты эти костюмы делали, а ты так их обзываешь. Ладно, ребят, а такое прохождение получилось. Не знаю, в голове Алан, не знаю, блин, как бы мне вот маску эту кролика заработать. И в голове Эмили, я думаю, очень сложно, я не справлюсь, наверное. Ну а тут мы уже прошли. Что это за звук был? Не могу поднять, мне кажется, и не могу понять. Мне кажется, или за дверью ванной кто-то плачет. Нужно найти способ, как туда попасть. Но для начала мне нужно обследовать весь двор, так как вернуться сюда у меня скорее уже не будет возможности. Ладно, ребят, всем пока. С вами был Ермик. До свидания. Бам.